была дочка, появился сын у нас, появился всего самого-самого-самого, что появится. Вы нас радуете, мы постараемся вас радовать, чтобы было всегда хорошо-хорошо. Океан любви, море всего-всего. Берегите, чтобы было все у вас хорошо. Счастливо, детки, с Богом, с Богом хорошо. Ура! Ребятушки, здесь, видите, на подносике находится хлеб, который является знаком достатка вашей семьи. Немножко соли, которая является индикатором вашей влюбленности. Поэтому отломайте по кусочку достатка, то есть хлеба, и вот соль макаем, вот как любим друг друга, так и макаем. Крестный, держите крепче, потому что сейчас вот... Сейчас тут ребята голодные. Да, целый день без обеда. Я не ели. Ну ладно. Давай еще кусочек. Давай, дружище. Артем, еще один кусочек. Я не знал. Еще кусочек. Пока просто зачерпни. Зачерпни, как любишь жену. Еще разок. Да. Эй, что-то не получается. Так. Так. Екатерина тоже. А что, мне теперь нужно? Да-да-да, тоже немножко соли. Немножко, тут вообще ужас. Ничего не знаю. Ребят, пол аплодисменты ваши, молодые, кормят друг дружку. Поехали. Ребят, на самом деле расходуйте экономно. Это все ваше свадебное меню на сегодняшний вечер. Здесь, видите, также немножечко алкоголя в рюмочках. Это дабы была последняя ваша совместная горечь, поэтому возьмите посуду в руки. И спейте до дна последнюю совместную горечь под аплодисменты гостей. Так, сейчас, друзья, у кого нет страховки, немножко отойдите в сторону. Ну что ж, ребят, давайте попробуем ни в кого не попасть. Постарайтесь попасть в тротуар и разбить через левое плечо вот эти рюмочки. На счастье, поехали! Ой. Так, ну что, вроде есть все, и счастье есть, и последняя совместная горечь, не хватает только ворот. Вперед, друзья, за молодыми! Да-да-да, мы предупредили, что не успели. Проскочили, да? Кто-то в обход. Почему? Ну, вовремя успели. Да, все,